Доброе утро, Уфа продолжается. Журналист и блогер Ильяс Батыгареев больше месяца провел в зоне СВО. На протяжении этого времени он активно снимал репортажи, а также вел свой телеграм-канал, в котором подробно рассказывал о службе и жизни бойцов, находящихся сейчас на передовой. И этим утром он у нас в гостях. Ильяс, здравствуй. Доброе утро. Ну, в первую очередь хотелось бы узнать, почти 1,5 месяца ты Да, да. пробыл в зоне СВО, да, где был там? Ну, во-первых, сама поездка, да, Мгм. она была такая очень значительная, я к ней готовился, в плане мы один раз съездили с гуманитарным конвоем, потом второй раз, как-то я сам присмотрелся, и потом вот поступило предложение поехать. Оно абсолютно добровольно, но мы, как сказать, вот мое руководство, оно сделало все, чтобы я был там максимально на нормальных условиях. То есть я аккредитованный журналист и блогер от именно Министерства обороны. Вот. Не было препятствий, никто не препятствует там работе. Нам провели очень серьезный инструктаж, как работать, как общаться с военными, да, как с нашими ребятами. Но в первую очередь, несмотря на то, что вот я был аккредитованный, в первую очередь я был, ну, таким, наверное, представителем республики. Вот для меня были свои задачи. Свои задачи именно показать наших ребят. Наших простых ребят, наших вот твоих соседей, Мгм. моих соседей. Там у меня братья, да, вот есть, например, из Архангельского района, они служат в 428-м полку. Где был? Наши ребята вообще везде. В каждом регионе точно все присутствуют. В самых горячих точках, особенно, наверное, тяжелая такая участь у нашего легендарного батальона, это Шеймуратова. Ребята были, ну, везде, буквально везде, и сейчас у них очень горячие точки. Локации говорить не могу, но во всех регионах наши ребята присутствуют. И вот в своих поездках, когда вот у меня была возможность куда-то выезжать, а, мы побывали вот абсолютно везде, кроме Херсона, потому что, ну, вот там просто запрещали нам туда ездить. Туда не могли ездить и наши священнослужители, это отец Виктор и Хамза Хазрат, Мгм. у них тоже свои миссии, да, задачи. А, я ездил в разных в группах, и, соответственно, ну, всегда у меня были разные задачи, вот именно, но самая главная, большая задача — просто рассказать обычные истории ребят, Вот как раз-таки, узнать их историю, да, да. вот как раз-таки, когда тебе поступило предложение, Мгм. ну, внутренне уже, наверное, были какие-то наработки, там, мысли, да, что освещать будешь, с какой целью вот как раз-таки ты ехал? Простые истории. Вот именно вот простые истории, быт, почему ребята пошли, да, то есть одно дело, когда мобилизованный Мгм. парень, да, то есть это понятно, что страна призвала, другое дело, когда доброволец, то есть какая мотивация, и, соответственно, как-то вот за все это время они, ну, я не знаю, не жалеют о том, что они именно в республиканских наших, да, национальных полках, полках, простите, батальонах, Мгм. вот. И, соответственно, вот даже мы вот сейчас видим кадры, которые есть на фоне, это, Мгм. например, вот наш парнишка Кот, он уже вот получил ранение, но он сейчас вот вернулся обратно с ранением, Мгм. но, соответственно, он в учебном центре, куда Мгм. приходят все добровольцы, и они обучают. Вот, соответственно, они даже, получая ранение, Мгм. возвращаются и передают опыт. С какими эмоциями, может быть, помнишь свои мысли, когда вот как раз-таки был на пути в зону СВО? Я же уже не первый раз ездил. Мы осенью первый раз Мгм. поехали туда, еще в октябре, но мы поехали в Крым. Мы поехали в Крым с первой гуманитаркой. Тоже Мгм. хочется рассказать об этой истории, потому что там инициативы абсолютно от людей. Наши, как сказать, земляки, кто там сейчас живет, узнали, что нашим ребятам в госпитале, ну, элементарно, там нету одежды, нету каких-то вещей на выходе. То есть в самом госпитале все есть, там халаты, еще что-то. А вот когда они дальше едут в санаторий отдыхать, ну, в общем-то, реабилитацию, да, проходить, нету элементарных вещей, там, то есть либо белья нижнего, либо там футболок. Ну, вот абсолютно вот простые люди, там, я помню, тетечка из Верхней Иркеева, имя уже не помню, там еще там наши земляки начали собирать вот кроссовки обычные, Мгм. обычные футболки. Это все увидел, в общем-то, увидели в республике у нас, с Курултаем Башкир, мы поехали туда, отвезли очень много гуманитарок, там что-то около 19 тонн, а, прошлись по госпиталям, дали концерты. Это вот первое было касание. Второе касание, я ездил с замечательным человеком, с Маратом Агадельшиным. Он внучатый племянник генерала Шеймуратова. То есть там как-то вот это. В любом случае, он подготовил большой вот такой бронированный Урал. Мгм. Он его готовил очень серьезно. Он там бойцов спрашивал, как лучше сделать, какой миллиметраж у брони должен быть. То есть очень-очень серьезно к этому подошел. И мы вот отвозили, и там тоже были на месте гибели генерала Шеймуратова, были, ну, там, возле Дебальцева были, Мгм. то есть на всех местах, где вот наша башка в дивизии легендарная, она, в общем-то, отбивалась в 40-х годах. А
И вот третье касание, это уже вот было как раз-таки, когда уже пригласили на длительную командировку. Страха не было, я знал туда, ну, я ехал туда с такими мыслями, что лишнего не говорить, вести себя спокойно, Мгм. слушать внимательно, да, то есть, потому что на самом деле, даже когда были инструктажи, очень важно не подвести ребят. То есть вот когда снимаешь, ну вот я как журналист, мне нужно что-то побольше там, да, действий каких-то Мгм. там, каких-то вот моментов, хочется суперточности. Я вот даже сейчас говорю без каких-то локаций, да, то есть потому что, ну, не хочется подставлять Мгм. ребят. Не хочется, чтобы вот после твоего видео, которое, ну, наберет просмотры, у меня же какая задача? Вот изначально в мирное время я думал, все, я ролик сниму, и неважно какой ценой, я хочу, чтобы он набрал там просмотры, да, я Мгм. хочу стать популярным. Там нет. Там ты снимаешь, и снимаешь очень аккуратно, все, естественно, надо и замазывать, и поменьше каких-то таких вот мест, чтобы не определили, потому что наши бойцы, они ценные, особенно те, кто вот учат, те, кто умеют летать на квадрокоптерах и прочее, да. И моя задача была внимательно все слушать, не Мгм. подводить, чтобы после моих видео не было каких-то потерь. Все, я с этой задачей справился. Нету такого, ну, по крайней мере, я не слышал, чтобы такого было. Вот. Обязательно бы передали. Вот так, такие вот у меня были мысли. Без страха туда надо ехать как к родным ребятам, потому что это, вот я повторюсь, это наши там братья, Мгм. соседи, друзья. Вот как-то Ну, так. вот ты сказал, что нужно ехать как к родным, а всегда беспокоишься о родных, как они там Мгм. находятся, в каких условиях живут бойцы. Ну, есть же понимание, да, то есть, вот, например, давай так, вот есть Мгм. непосредственно ЛБС, это линия боевого соприкосновения, а там ребята недоступны, я туда тоже не мог попасть, и как сказать, не то чтобы не было желания. То есть ты понимаешь, когда есть риск оправданный, а когда неоправданный. Да? То есть вот там это первая линия, и она действительно очень обстреливаемая, она очень активная. Вторая линия, там, где ребята уже успевают как-то, ну, немножко произвести ротацию, да, такая, ну, то есть Мгм. немножко отдохнуть, поменяться там и прочее. А есть там третья линия, где уже внутри порядок охраняют. Я, может быть, сейчас, я не военный эксперт, я, может быть, Мгм. я по своим ощущениям говорю. Я не Мгм. знаю, как это тактически, да, то есть как это правильно сейчас военный может послушать и скажет, что ну, неправильно он говорит. Я, может быть, говорю неправильно. Но вот по моим ощущениям, есть ребята, вот прям, которые, где соприкасаются, есть ребята, где меняются, и третья зона, соответственно, где организованный быт. Более того, я вам, знаете, что скажу? Вот даже вот где наши архангельские ребята стояли, Кармаскалинские, но они, Мгм. понятно, стоят в составе какого-то полка, там, то есть они не одни там. Ну, вот именно я же напоминаю своих. И вот в том городе, где я не знаю, вот 1000 метров до боевых действий и еще 1000 метров где-то до противника. Мгм. Вот здесь вот в городе за 2 километра, получается, уже мирная жизнь. То есть буквально до февраля 24 года город был абсолютно пустой, вымерший. Там не было ни магазинов, ничего, ни людей. А сегодня, вот я там видел, как люди, ну вот не сегодня, а буквально Мгм. 2 недели назад мы там были, там мирная жизнь. Люди живут как обычно. То есть они спокойно там и с военными вместе, да, соответственно, взаимодействуют. Там наши ребята очень много помогают, они делятся и гуманитаркой, и прочее. Да даже элементарно, вот чтобы вы понимали, даже что-то починить могут у местных дома там. То есть вот Мгм. я это сам видел, и какая-то такая история происходит, а буквально вот 2 года назад они не могли жить в своих домах. То есть они либо убежали туда, либо убежали к нам, либо куда-то, ну, соответственно, вот где-то ожидали, да. Вот как-то так. Ну, возвращаясь как раз-таки к вопросу об условиях, как живут Вот, наши смотри, ребята, о первое, да, бытовых. я увел, прости, пожалуйста, Мгм. смотри, в первой части там прям окопная жизнь. Окопная жизнь, блиндажи, в землянках люди Мгм. живут, это правда. Они сами себе выроют, чем больше они себе выроют, тем больше шансов выжить, это правда. Вот особенно вот блиндажи, когда прилеты, потому что такой войны уже нету, понимаешь? Ну, она есть, но Мгм. именно на штурмовых каких-то позициях. Там именно вот война, такая прокси-война, как ребята говорят, это тоже вот то, что подслушал, то и Мгм. передаю, как говорится, да. Именно война снарядами, именно война на расстоянии, именно война квадрокоптеров. И там условия вот просто в землянке. Мгм. Вторая линия тоже, там есть и блиндажи, окопы, но опять же, там уже, наверное, есть возможность больше, потому что для отдыха ребят приезжают, там и у некоторых уже и баньки есть. Я вот, например, тоже снимал, особенно мне вот понравилось в Пензенском полку, где вот формировались, да, там Башкирия, Башкортостан, Ульяновская область и, соответственно, Пенза. И там полководец, ну, соответственно, полковник, Мгм. у него позывной Башкир. Он понял, что с кем надо дружить, соответственно, да, хотя пензенский парень, вот, собственно, здесь были фотки, то, что я на лошадке езжу. Мгм. Именно он попросил лошадку для того, чтобы, соответственно, бесшумно объезжать позиции. Вот
ночью что-то перевозить, и вот ему понравилась история в том, что наша башкирская лошадь может перевозить до 200 килограмм, то есть это вместе с наездником, да, и тихо. Только, соответственно, надо лошадь подготовить, чтобы она не боялась всех этих Мгм. снарядов, взрывов и прочее. Но вот, соответственно, вот это вторая линия. Третья линия, там уже, вот, например, на третьей линии, ну, условно, на моих обозначениях, да, третья линия, это, ну, вот, например, в одном из городов подшефных, за который республика отвечает, есть целая база наша. То есть огромная база, где асфальтобетонный завод, может быть, ты слышал об этом. Есть логистический центр, куда привозится вся гуманитарка, и Мгм. адресная, и обычная, откуда наши ребята, вот именно наши тоже бойцы все забирают, все отвозят, либо им привозят, то есть там уже не важно. И опять же, мне очень тоже вот что удивило, большой СТО есть, ремонтный центр, да, где автомобили можно чинить, потому что техника ломается абсолютно быстро. То есть, несмотря на то, что вся страна сейчас наша там строит дороги, и действительно там сейчас становится лучше, намного лучше, там даже местные об этом говорят, и мне не раз давали интервью, но все равно в целом дорожный фонд, он очень такой слабый, и машины ломаются абсолютно быстро. Особенно вот, ну, как бы уж не ругали там, да, но вот отечественные машины очень Мгм. быстро ломаются, и постоянно надо чинить. И, соответственно, вот у нас есть даже, ну, свои автомеханики, там есть ребята, которые чинят военные машины. Всего ли хватает солдатам? Ну, я не слышал, чтобы не было какой-то, ну, была в Мгм. чем-то нужда, то есть в еде точно нету там, да, какой-то нужды, а в одежде, наверное, тоже нету. Наверное, есть какая-то история с каким-то вот узким техническим, да, вот Мгм. оснащением, то есть это квадрокоптеры постоянно нужны. И квадрокоптеры нужны не такие, как бы не потребительские, да, а именно специализированные, у которых очень большой зум, настройки очень серьезные, да. Ну, то есть такие вот вещи, но на самом деле это все делается в том плане, что прям списками отправляют. То есть там прямо говорят, не везите лишнего, не надо нам там чего-то такое. По первое время ведь там и воду возили, и какие-то такие вещи. Вода тоже это хорошо на самом деле, как бы, но просто лучше привезти что-то специализированное. Какой самый запоминающийся день был у тебя за эти 1,5 месяца? Ой, ну, я, наверное, 2 дня вот как-то у меня наравне очень сильные. Не было, кстати, таких моментов, чтобы вот я чувствовал себя, что это мой второй день рождения, да, Мгм. потому что вот, правда, меня в опасные прям места куда-то не возили. Хотя вот мы были даже в 500, ну, 700, наверное, метрах от врага, там в одном месте, это вот где архангельские наши ребята. Там даже они называют это, они все называют свой там вот отрезок «Дорога смерти», там условно, Мгм. да, вот, потому что она вот прям, но вот там это прям чувствовалось. Это 12 июня, мы были там на День России, соответственно, общались с 428-м полком, где архангельские и кармаскалинские ребята, и день, когда я смог, вот удалось пообщаться с шеймуратовскими ребятами. То есть вот оттуда у меня я их пересматриваю, эти сюжеты. Я пересматриваю, особенно вот про шеймуратовских, это вот зная, какая у них доля, сколько пришлось им, да, вот поработать, Мгм. сколько пришлось и, соответственно, быть в таких местах, ты с ними соприкасаешься, вот, и особенно, опять же, меня не пустили туда никуда, вот прям, я только был в тыловой зоне, Мгм. общался с теми, кто вот на отдыхе, но мне дали кадры эксклюзивные, там вот замечательный турист, позывной турист, боец из Туймазинского района, он такой прям вот тоже с первых дней шеймуратовских там работает, и, соответственно, он дал все кадры, как они ходят, как они общаются там на башкирском языке, чтобы не понимали, да, как они перебегают с одной позиции на другую, то есть там прям вот от первого лица кадры, и в конце вот этот сюжет заканчивается песней, там это все. Ну, ты знаешь эту песню, Мгм. там чьё-то было день рождения, они сидят буквально вот в землянке такой, да, друг друга поздравляют, и в конце у меня прям, ну, наворачиваются слезы. Вот два сюжета, которые я, наверное, это вот для себя как-то могу отметить. Остальные тоже чем-то, наверное, хороши, но вот там я прочувствовал все, вот. И каждый сюжет по-своему хорош, но вот эти два вот Мгм. очень для меня родные. Замечательно. Ну, хотелось бы узнать, получается, ты в скором времени уже отправишься обратно, да, из Да, все правильно. Мгм. Так как я аккредитован, аккредитация там на год, насколько я знаю, сейчас и я себя проявил на самом деле тем, что вот я буквально сам по себе, то есть вот я на телефон снимаю, вот телефон вот у меня буквально Мгм. за кадром, я сам говорю на это, то есть, соответственно, да, сам себе журналист, сам монтирую, сам выпускаю, сам продвигаю в социальных сетях. Мгм. И, соответственно, это удобно, я никого не напрягаю, то есть с большой камерой не хожу, Мгм. как-то это, все равно военные переживают ведь это. Удобно, пообщался, задал вопросы, смонтировал, выложил, и уже информация как бы есть. Буду работать, сколько
как бы это пафосно ни звучало, сколько республика попросит, столько буду работать. Потому что я без фанатизма, то есть, но я еду туда вот к ребятам, к обычным простым парням, которым 18-20 лет, вот таким. Напомним то, что вся информация, все какие-то репортажи, Мгм. сюжеты, да, с жизни бойцов будут у тебя как раз-таки В в телеграм-канале. Более телеграм-канале. того, на самом деле, даже мой канал, он от моего лица идет, Мгм. а больше подробностей, наверное, в башкирском батальоне. Есть и YouTube-канал очень большой сейчас развивается. Ну, во всех соцсетях есть, но вот самый такой хороший — это телеграм-канал. Там все стекается. Туда Мгм. могут даже отправить и телезрители, да, свою поддержку. Там, допустим, очень часто, там, вот, например, из Бирского один творческий молодой человек, он стихи какие-то пишет, Мгм. и он прям сопереживает, отправляет стихи, и эта поддержка тоже очень нужна. Очень вот в плане поддержки, да, те же письма очень сильно работают. На самом деле для меня это было удивлением. Я думаю, ну что вот, ну макулатура, Мгм. наверное, да, как-то вот. Я к этому как-то вот так относился. Тем более сегодня мы же общаемся и сообщения отправляем очень быстро. А нет, а письма, они вот у сердца держат. Это правда. Я это видел, и это очень сильно. Напомним, что телеграм-канал называется «Башкирский Да, батальон». башкирский батальон. Лучше Там туда вся подписываться. Да, информация. да, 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 да. Помимо этого еще есть Там и меня встретите. твой Да. личный телеграм-канал. Ну и последний вопрос, который хотелось бы задать. Ты общался с нашими бойцами, да? Что они передают? Ну, во-первых, у них нет сомнений, что действительно правда за нами. Несмотря на все тяготы и сложности, действительно, вот, несмотря на то, что они в таких условиях, это настоящая война. Они не сломлены. Те, кто отважно себя проявляют, они настоящие герои, они настоящий пример. Очень важно потом, когда они придут, я надеюсь, с победой. Я уверен, что с победой. Очень важно их правильно принять, правильно с ними общаться, как-то социализировать, потому что там теряется грань реальности немножко, как будто мы в компьютерные игры играем. Вот. И это очень страшно, чтобы они вернулись домой, чтобы действительно их ожидания не, вот как сказать, не были, ну, чтобы не напрасно это все Мгм. было, потому что чтобы и сегодня они были герои, и завтра были герои. Вот такое вот у меня сложилось личное ощущение. Ну а сами они что? Сами они, понимаешь, они же простые ребята, вот. Мгм. Но среди них есть те люди, которые, ну, были очень успешны. То есть я вот недавно общался с, тоже одну историю не могу не рассказать, вот буквально на днях выйдет сюжет. Просто мужчина из Уфы, он очень много работал на международном уровне, бизнес-проекты, да, серьезные бизнес-проекты. Я его вот узнал, и я его послушал. И вот он организовал внутри одного полка очень такой отряд специального назначения, Толпар. Самое башкирское название, но там ребята из Томска, из Кургана, вообще, ну, разношерстные. И они именно работают по-современному, квадрокоптерами и прочее. И их ролики, как они поражают свои цели, они на федеральном уровне, понимаете? А это наши ребята башкирские. Они шли туда не из-за там, они по мобилизации, но они Мгм. поняли свою задачу, интегрировались правильно, соответственно, себя поставили и добиваются больших высот именно на федеральном уровне, и это наши парни. И вот таких историй очень много, когда ребята действительно понимают, вот когда оказавшись там, понимают, что это, ну как сказать, не это не шутки уже, это очень серьезно, и они защищают действительно свою страну, и мы просто гордимся ими. Надеюсь, они вернутся домой, и будем все вместе. Спасибо большое, Ильяс. Спасибо тебе большое. Еще раз тебе удачи съездить в очередную твою поездку. Спасибо. Спасибо большое. Удачи. Ну а мы ненадолго прервемся.